Мы сегодня делали жетоны, народные жетоны для наших солдат в армии. Это та вещь, которая должна быть у каждого солдата, точно так же, как и трусы муски. Это фактически документ несгораемый. Это любительское оборудование, достаточно сложное в управлении обслуживанием. обслуживании. Да? Минобороны вполне может найти хорошие, у нас масса хороших производств. И получить, ну, я думаю, что 7 гривен это классная цена. 10 гривен я уже бы внимательно рассматривал есть коррупционная составляющая или нет. 30 гривен то что я слышал да но ну, мне кажется очень странная цифра то есть очень странная может быть она правда может быть я не прокурор да но Себестоимость жетона находилась в 30 гривен. Да, да. Вот, но за счет лояльности поставщиков непосредственно самого материала и за счет того, что жетоны производятся бесплатно, нам буквально с недавнего времени удалось снизить стоимость производства жетона до 20 гривен. Ну вот этот лист за 60 жетонов всего 14 часов занял. 14, не 16 собрал. 16 часов. Ну, будучи три зубы. Если бы не было зуба, то ну, да. где-то 10 да? Ну, 10-1 – это гравировка и 2,5 часа вырезания. Mm -hmm. Плюс еще помыть и тому подобное. По то, да. сути, mm -hmm. процесс такой. Это та вещь, которая поможет солдату в любой ситуации при ранении, например, там указано его к какой части он относится, там указана информация о его группе крови. Резус-факторе, там есть информация о ну, фамилии, имя, отчество. И также любая другая информация, которую он может э, предоставить по своему желанию. Так, плюс-минус 2000 у меня дома еще лежат э, для доработки, но это не последняя фаза работы. Их надо еще шлифануть, там помыть, потому что все масло такое угу. еще лежит. Ну, полторы сотни. Все эти 2000 жетонов уже доставлены бойцам, да? Да, да. да. Народный проект взял на себя. Ініціативу обізпечить бойців, а, які знаходяться в зоні АТО, отим на житонами. Данилюк есть неділю-півтори назад написав на якісь прес конференції дав об'яву про те, що вже міністерство оборони виділило три мільйони гривень угу. на виготовлення. І до кінця цього місяця, якщо я не помиляюсь, угу. да, до кінця жовтня на лиця. Да, до кінця цього місяця всі э, атошники, да всі бійці. Військових сил України будуть забезпечені жетонами. У нас зараз є замовлення близько 300 жетонів від там, однієї бригади. Я питаю у хлопців, питаю у офіцерів, кажу, ви що чули про це? Це арт-бригада, яка постійно міняє бійців на ротації постійно. Ну вона в центрі постійно. Вони про це взагалі не чули, ніхто, ні офіцерам, ні. Полковникам и там наказал что скоро у вас будут жетоны. Мы очень благодарны за то, что есть такие люди, которые готовы тратить огромное количество своего личного времени на то, чтобы можно было изготовить э, такую вещь для, для наших солдат. И также мы благодарны всем волонтерам, которые помогают э, собирать информацию от э, частей, от бойцов, для того, чтобы мы могли как раз разместить ее на, на этом куске металла.